Тогда поиграй с нами. Сосчитай-ка до пяти и попробуй нас найти. Раз, два, три, четыре, пять. Я иду, ребята, искать. Куда они убегали? Пробегали? Нет? Может, под стулья спрятались? Может, там в гостях? Не за вами там? Нет? Может, за замком? Вы меня не видели? За замком? За елкой точно. Ух, я старый, ух, я старый. За спиной не посмотрел. Раз в зале сказка началась, пусть от севера до юга будет вьюга, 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 чтоб никто не мог пройти, мою шкатулочку найти. Дедушка Мороз, а что же в твоей шкатулочке спрятано? Секрет, вам его откроет дед. Сейчас в волшебный лес я пойду и шкатулку принесу. А вы, снежинки, полетайте, танец южный начинайте. Я иду за шкатулкой. Чудо. А бывает это только раз в год открывается шкатулочка, и по небу разливается северное сияние. Придет время, вы все узнаете. А кстати, Снегурочка моя к вам не приходила? Нет! Ну
Ну вот, каждый год одно и то же. То Кощей ее в свое царство заманит, то Баба-Яга своим сонным зельем одурманит. Пойду, ребята, я ее искать. Идите. А северное сияние-то надо охранять. Есть в лесу огромный зверь. Ест малину, любит мед. Кто его мне назовет? Приходи к нам на подмогу. Давай. Это Гуль. Мне не надо долго спать. Да, я рад всем помогать. Здравствуй, Дедушка Мороз. Здравствуй, Мишенька. Северное сияние нужно охранять. Сторожа хочу нанять. Ты поможешь нам? Я согласен. Так и быть. Зорко буду сторожить. Вот спасибо тебе, мой хороший. А я, ребята, пойду Снегурочку найду и к вам приду. Не прощаюсь. Уйди. Я ночь, царица заполярья, набросила на тундру тень. Не зря меня зовут Поляжной, за крылами черными затмила день. Уходите, радость, навсегда! Ха-ха-ха!
убивать. Волки.
детям до луна. Никто в бабке не придет вместе встретить Новый год. Ох, а снег-то все идет. Ва, Снегурочка идет. Здравствуй, мамушка. Как здоровье, как нога. Ты еще виднее стала и шкатулочку украла. Что бы я? Да никогда. Это все гости? Да-да-да. Волшебные слова. Ты, шкатулка, отворись, сияние севера явись. Давайте вместе дружно скажем.
Ты, шкатулка, отворись, сияние сияние. Дружно в хоровод вставайте. Будем продолжать Новый год встречать. Мы тебя не зря.
знаний и проблем у седача будет всем. Дедушку Мороза очень я люблю. Я свою улыбку деду подарю, в щечку поцелую, взгляну в глаза и скажу на ушко: я тебя ждала. Молодцы, какие большие стали, ой, молодцы, ребятки. Приятно детям в Новый год встречать у елки хоровод. Но все ж приятней, что скрывать, подарки деда получать. Без подарков грустно им, правда, дети? Да! Это дело не беда. Фигурочка, мешочек мой неси, волшебный. Что тут у тебя, дедушка? Дедушка, ты шутишь? Это что за подарки для наших ребят? Они побольше хотят. Я волшебник, вы забыли? Сейчас я увеличу подарки. Скажи, пожалуйста. Пожалуйста. А ты посоли. Посоли, посоли. А ты подуй. Все поцелуй посылаем. Все поцелуй посылаем. Оркестр! Громче всех играйте. Вокруг елки обойду, сейчас обойду.